Стучание в 3 часа ночи. Первый стук прозвучал ровно в 3 часа ночи. Меган проснулась от глубокого сна, сердце бешено колотилось. Она быстро села на кровати, пытаясь понять, что произошло. Звук был четким, 3 быстрых и тяжелых удара по двери. Это было что-то совершенно новое для нее. Ее квартира была небольшой и тихой, на 5-м этаже старого дома. Здесь не было многого шума, и единственное, что она слышала каждую ночь, это ветер, задувающий в щели окна. Но сейчас что-то было не так. Она огляделась, ее разум был в замешательстве. Она была одна. Уличные огни тускло освещали окно, и длинные тени растягивались по полу коридора. В квартире царила тишина, лишь ее учащенное дыхание и звуки ветра на улице нарушали покой. «Кто это?» – прошептала она себе под нос, хотя прекрасно понимала, что в это время никто не должен был быть рядом. Она встала с кровати, ее ступни замерзли, когда она коснулась холодного пола. Страх начал охватывать ее, но она попыталась игнорировать его. Возможно, это был просто случайный звук. Потерявшийся сосед. Она подошла к двери, ее тело было напряжено с каждым шагом. Когда она заглянула в глазок, увидела только пустой коридор. Никого. Никаких признаков жизни. «Кто там?» — крикнула она, ее голос звучал слабее, чем она ожидала. Ответа не было. Тишина снова охватила квартиру, но ощущение, что ее кто-то наблюдает, не покидало. Она посмотрела в окно. Улица была пуста. Не было ни машин, ни людей. Столбы фонарей освещали все тусклым оранжевым светом. Даже круглосуточный магазин напротив был темным. Затем снова раздался звук, 3 удара, но теперь они были громче, интенсивнее. Тук-тук-тук. Пауза. Тук-тук-тук. С каждым ударом ее живот сжался от ужаса. Меган отскочила назад, почувствовав, как холодный пот покрывает ее тело. Она огляделась, и ее разум метался, пытаясь понять, что происходит. Звук, похожий на стук в ее дверь, теперь доносился из комнаты. Страх сковал ее тело. Она посмотрела на шкаф. Он был закрыт. Окно заперто. Но стук, он продолжал идти откуда-то изнутри. Меган отступила в сторону, направившись на кухню. Ее руки нащупали самый большой нож, который она могла найти. Ее восприятие было острым, каждый шорох казался гулким и оглушающим. Она вернулась в коридор, медленно, с каждым шагом ощущая, как ее сердце бьется быстрее. Звук прекратился. Тишина. Она была такой густой, что почти невыносимой. Меган стояла в центре коридора, не в силах двигаться. Она знала, что что-то не так. Удары, странное ощущение, невидимое присутствие — все это говорило ей, что не все в порядке. Шкаф был слегка приоткрыт. Она точно помнила, что закрыла его перед сном. Почему теперь он так? С ножом в руке она подошла к шкафу. Страх не давал ей спокойно действовать. Она не знала, что там может быть. Человек? Тень? Но в этот момент ее телефон вибрировал. Меган чуть не подпрыгнула от неожиданности. Когда она взглянула, она увидела, что пришло сообщение. Оно было от неизвестного номера. «Не открывай дверь. Эти слова были простыми, но полными страшного смысла,
который заставил ее похолодеть. Тук-тук-тук. Теперь звук шел из ванной, из коридора, из-под кровати. Он был везде, исходил отовсюду, окружая ее. Меган отступила в угол своей комнаты, крепко сжимая нож. «Что вам нужно?» – прошептала она. Ее голос был дрожащим и едва слышным. Стук прекратился, оставив только такую тишину, что ее уши начали болеть. Затем из всех сторон прозвучал шепот, одновременно отовсюду и нигде. «Войти. Точка». Телефон снова вибрировал. Еще одно сообщение. «Они могут войти, только если ты ответишь. Точка». Тук-тук-тук. Теперь стук раздавался у двери, но он стал гораздо громче, и сама дверь задрожала в своей раме. Что-то с той стороны становилось нетерпеливым. Меган медленно сползла по стене, прикрыв уши руками, но стук все равно проникал в ее мысли, отдаваясь эхом в голове. Тук-тук-тук. Ее телефон снова вибрировал. Они пытаются достучаться до тебя уже много лет. Каждую ночь в 3 часа. Сегодня ты впервые их услышала. Точка. Тук-тук-тук. Меган не выдержала. «Кто вы?» — закричала она, ее голос рвался от страха. И тогда стук прекратился. Тишина снова охватила квартиру. Меган осталась стоять, держа нож в руках, как будто время замерло. Страх перешел в невыносимое ощущение тяжести, и она стояла в этом молчании, как в ловушке. Минуты тянулись, словно часы, и, наконец, усталость взяла верх. Ее веки стали тяжелыми. Она не могла больше держать их открытыми. Когда она погрузилась в сон, она не заметила, как дверь шкафа открылась все шире, и фигура, темная и бесшумная, скользнула по полу спальни. Последнее, что она услышала перед тем, как погрузиться в бессознательное состояние, был мягкий шепот прямо у ее уха. «Спасибо, что ответила. Точка». На следующее утро квартира была пуста. Не было следов борьбы, никаких доказательств того, что Меган когда-либо существовала, кроме телефона, лежащего на кухонном столе. Ровно в 3 часа следующей ночи на этот телефон пришло новое сообщение. «Они стучат к тебе теперь. Точка».